Загружаем везеля. Машина не включается в нейтраль. По коробке у него вот такие ошибки. По блоку АБС есть ошибки. Но это в связи с этим насыпало совсем. Так, вот еще цепь источника питания. У него аккумулятор разрядился. Неисправность ПКМ. Так, пропадающая неисправность. Ага. Сейчас будем все это удалять. Пробовать нейтралку поставить ее. Так. Короче, приехал к нам везель. Передний привод. Коробка вот в такой аварии. Макс вышел у нас на работу. Сейчас будем пробовать снимать вилку. Переключение передач. Смотреть ее на целостность. У нас ошибка контроля выбора кулисы, поэтому будем смотреть, что с этой кулисой. Как бы так. Дальше будет видно. Тачка не калибруется. Попробовал выбрать все ошибки. Ошибки убираешь. Как только на калибровку на второй пункт идешь, он не может переключиться в нейтраль. Коробка в ошибку уходит и выдает такую ошибку. Короче, в принципе. В общем, аккумулятор сейчас надо будет нам тоже даже скача зарядить. Он очень разряжен. Дальше поставить на заряд. Выкачало все почти что. Ну и все, дальше будем смотреть. Аккумулятор Starex какой-то, да? Корейский, что ли? Да, корейский, ага. Ну так-то корейцы делают неплохие. Так. Достали вилку. Как бы ее проверить, блин? Вилка целая, на первый взгляд. Не, у нее самое главное, это вот эти у него вот наебываются только и все, в принципе. актуаторы. Но вот это тоже бывает ломаются, вот эти вот зубчики. Но здесь у него все целое, все четко, да. Давай попробуем другую вилку, подкинем. И посмотрим, что-нибудь изменится у нас вот или эти нет. вот меняются, по сути, штуки. Ну Всё. да, Вот да. они наебываются. Ну давай вилку другую подкинем. Так и гуляет, по идее. Она должна да, вверх-вниз она гулять. крутится. Она и вверх, и вниз, и крутится еще. Это мотор, это нормально. Да нормальная она, мне кажется. Ну пробовать надо. А там что? Поменяли мы вилку. Переключение передач. И вот у нас уже коробка не в аварии. Сейчас будем читать ошибки. Если у нас ошибка это уйдет по кулисе, короче, значит все нормально. Будем пробовать калибровать ее. Ну и при калибровке, если она пройдет все калибровки, значит все нормально. Почему она не может нам определить кулиса? Что это за... Ну, кулиса это вилка электронное переключение передач. Вот. Поменяли вилку, пошла у нас калибровка, ошибки все ушли. Короче, завели мы тачку, пошел у нас заряд, все калибруется. Меняли вилку переключение передач. Нужно на этом автомобиле почистить дроссельную заслонку, пройти заново все калибровки и поменять жидкость в актуаторах. И все, и можно ездить, я думаю, будет. Но выжимной, рекомендация наша, что выжимной надо как можно быстрее обслужить. Все правильно, конечно. А пока можно ездить, как бы так. Делается Prius. Трубка вообще жесть грязная какая. Ну-ка покажи-ка ее. Сейчас запечатлю. Ну да, там он сколько шлака. Да, вон видно, здесь тоже все. Там тоже он летит. О, смотри, проход-то вообще забитый. Да, надо. В хлам. Чистый поставим. Поставим чистый, да. Ну все тогда. Дроссельная что, грязная? Да пиздец, нахуй. Ужасно прям, нахуй. Обслуживал, говорит. Ну, где? Жидкость тоже тормозная. Вся вот такая. Где это, когда лет 5 назад, что ли, обслуживание было? Да. Сейчас все поменяем, жидкость тормозную и дроссель почистим.
Все обслужили. Некоторые контакты обезжирил, короче. Мгм. На всякий случай. нахуй. Ну. Это какая штука? Это же не оно. Электроконтактов, да. Зашибатая вещь. Все, поменяли мы жидкости, дроссель почистили. Пробуем калибровать автомобиль. Проходим второй пункт пока. Смотрим. Ну, вроде бы прошел. Прошла все калибровки, она у нас. Да, до магаза сейчас прокатит. Это надо? У тебя есть деньги? Ну, у меня карточка есть. Возьми, и потом отдай. Все, починили мы, короче, везеля. Поменяли ему вилку. Откалибровали все. Заменили жидкости. Сейчас обучается дроссельная заслонка у нас. Ну и все, машинка сейчас будет испытываться в движении. Поедем, прокатимся, посмотрим, что будет. Думаю, все будет окей. Короче, катаемся на везеле. Все нормально. Температура хорошая подшипника. Заряд идет. Все замечательно. Вон там одна ошибка. Сейчас приедем, удалим ее. Мелочуга какая-то. Ну и все, в принципе. На этом можно отдавать. Тачка вся откалибрована. Едет так неплохо, кстати. Мягонько. Руль мягкий вообще у него какой-то. Нареканий по ходовке нету вроде бы. По грунтовке, конечно, сразу понятно. Ну да. Ну вроде как он мягкий у него такой, мягковатый какой-то. Бывают машины жесткие прям. Этот что-то как-то мягко идет. Че? Все пока. Нормально все? Четный муфты 81, нечетный муфт 75. Нормально. 75 и 81, ну нормально. Сейчас кто-то вылетит, смотри оттуда. До хрена и больше. Запись-то идет уже. Давай. Там вообще куча. Не-не-не, зачем? Смотри, сколько грязи тут. Зачем извинись? Нет. Ну сколько грязи. Растворилось. Сколько приехал? Да, там везель приехал. Почти готово. Вот такая разница. Вот это еще не почищенный цилиндр. Вот это уже почищенный цилиндр. Конечно, большая разница. Здесь вообще идеальная чистота почти. Свет плохо падает. Ну как с завода. И вот это вот убожество. Надо сейчас убирать отсюда все. Все. Андрюха справился сегодня. Почистил ИГР, клапанишки. Все четенько у нас. Сейчас будем отдавать машину клиенту. Все работает хорошо. И БГР вообще грязный был жестко. Клапана тоже почистили. Работает мягко вообще. Хорошо работает. Дай бог, чтобы ездил нормально. У нас на прошивке стоит везель вот такой вот. Сейчас будем обновлять программное обеспечение ему. Робота, двигателя. Сейчас стоит у нас. Сливается прошивка родная. Вот так вот. Сейчас будем ставить сюда на 2 поколения выше прошивку. Ну, на мотор на одно поколение, на робота на 2 поколения. Тут стоит 530, будем заливать 550, последнюю прошивку. Вот так вот. Ну,
По прошивке что могу сказать, что чуть-чуть у него улучшится работа по батарее, чуть будет заряд по-другому происходить, и коробка будет помягче втыкаться, и будет выжимной у него немножко, как сказать, беречься, в общем-то. Так вот эта вот прошивка, она вот это и делает. А так, в принципе, по езде особо не замечаешь. Чуть улучшение есть. Это надо конкретно вникать, замечать, как она ездила до этого и как она поедет сейчас после. Ну и все, в принципе. Поклеить эти боковушки. Заехал в Андулин. М. Они, прикинь, прям по размерам вырезают. Так вот, приехал к нам на диагностику Nissan Note G13. Он у нас один такой в городе, по-моему, пока что, да? Нету больше же. По-любому. Красавчик вообще. Сейчас немножко так обзоры сниму, как у него салон выглядит. Ну, тачка прикольная. Это у нас последовательный гибрид. Литий-ионная батарея у него стоит. Приехал, немножко ошибочки у него сыпятся. Будем разбираться. Почему-то очень много как бы подкушивает бензина. Вот. Диагностику так провели. Вроде есть у нас кое-какие думки на этот повод. Будем разбираться. Ну а так вот такая машина. Сидушки классные очень. Это же ничего, не чехлы, да? Это вот у него оригинально так. Вот. Строчка идет. Кстати, ниссановские вот эти сидушки прям классно смотрятся вообще. Здесь тоже вот такой у него идет портал. Рычажок уже вот такой. Здесь кнопка паркинга у него. Уже не как на Хонде. У нее кнопка здесь, допустим, паркинга. А у него прям на рычаге сделано. Вот, на джойстике. Вот. И все. Здесь кнопка старт-стоп у него уже сделана, не здесь. Климат-контроль. Ну и как бы красивая менюшка. Вот сейчас, допустим, заведем. Тут целый планшет, можно так сказать, что встроенный. Здесь у него планшет и здесь планшет. Вот, заводим. Смотрим, здесь вот у него компьютер. Показания показывает, и плюс еще компьютер. Также у него есть камеры, круговой обзор. Заднего вида у него тоже уже электронное зеркало. Вот технологии Nissan. Кстати, на e-Power Nissan Sirena точно так же сделано. Ну и все, его, допустим, мы его заводим. Красивая графика. Вот так вот все показывает. Музыка играет хорошо, неплохо, кстати. Ну все, он работает. Руль хороший, кстати. У него кнопки прикольно сделаны. В общем, тачка эргономичная, красивая, компактная, комфортная. Это у него что, подстаканники такие прям, да, у Nissan решение? Вообще классно сделано. Я такое вот нигде не видел. Здесь тоже подстаканник есть у него. И кармашек как бы, и подстаканник. Ну, как-то так. Вот так он работает. А вот этот режим у него не выключается? Это же у него получается как этот луноход, да? Вот, кстати, через консоль можно будет отключить. Да? Кстати, да. Через Там есть. такой не получается никак. Ну, А вот консоль может включить вот эту Там есть режим программирования, да, можно кое-что, штучки-дрючки кое-какие исполнять по Ниссанам. Хотя пусть лучше остается. Ну, на пешеходном переходе, допустим, да, чтобы слышно было. Ну сейчас тут не надо особо прятаться, она и так заведенная есть. М, А вот летом, да. Решетка у него такая. Короче, это у нас Nissan Note Aura называется. Кроссовер Outtech. Ну все. Смотрите, покупайте себе такую машину. 22 год машина. Прикольная. Давай, давай, давай.
Сейчас покажу, как она издалека смотрится. Что, прикольная машинка. Так, в работе Prius 30. Достал батарейку. 12 пара вроде бы у него вышла из строя. Надо будет смотреть, что с ней. Как бы так. Вчера ошибка была по 0,80 по этой машине. Вот. В общем-то, сейчас будем доставать батареечку, ставить на поканальную систему, проверять, что с ней. По внутренней сеточке могу сказать, что Prius 30 у него уже вот это вот более-менее модернизированная версия, видать, автомобиля. Ну, рестайлинг, грубо говоря. У них уже идет сеточка вот такая. И вот она как бы двояко ведет себя. То есть, либо она слишком забивается вот этой вот шерстью и всякой байдой и начинает перегревы идти на батарейку. Либо как бы ее если убрать, то тут отсекается человеческий фактор, да, то что, ну, можете забыть почистить эту сеточку, да. И, ну, в принципе, зато она как бы будет эта крупная пыль пролетать туда, то есть она уже не забьется полностью. Все равно обдув батарейки будет, просто надо ее будет уже доставать по-любому и чистить всю батарейку. Ну, вот. Так сеточку чистишь, но ее надо очень часто чистить. Но если ее не чистить, то забьется все равно, как бы батарейка перегрева поймает, потому что она внутри забьет. Все эти между ячейками будут сопла забитые. Поэтому, по сути, конечно, если правильно подходить к делу, то надо эту сетку просто раз в месяц проверять и чистить. Вот. А если как бы времени на это нету, ее надо снимать. Но тогда придется чистить батарейку хотя бы раз в год, наверное. В 2 года. Доставать ее прямо оттуда и чистить. Как-то так, короче. Но все равно пыль мелкая, она даже через вот эту сетку пролетает. Все равно она будет через год забитая. Короче, как-то не поймешь, в общем, как обслуживать, в общем, надо постоянно, в любом случае. И сетка это она особо не решает, в общем, вот как-то так. Так, за батарейку вроде бы как никто не лазил на протяжении всего времени. Датчики стоят по заводу. Вот. Никаких надписей, ничего тут я не вижу. В общем, батарейка не обслуживалась, в принципе. Сейчас будем вот это все раскручивать, смотреть, какие контакты. На контактах присутствуют окислы. Вот такие вот окислы. Здесь, тут зелененькие пошли уже. На гайках, в принципе, нету бахромы никакой. Они просто позеленели. Вот здесь немножко есть, с этой стороны. А так они позеленели просто. В принципе, в удовлетворительном как бы состоянии. Так, тормозуха у тебя 1,2%. Влаги нету. Нормально. Да, масло перекатал. Хорошо так вообще. Но фильтр хороший поставил. Вот это Мали. Вообще четкие фильтра. Классный фильтр. Дорогущий это фильтр. Я знаю. Вот это вот на фильтрах вообще экономить не надо. У него вот эта вот оплетка другая совсем. Ну, хороший фильтр, короче.
Так, идет работа у нас. На обслуживание у нас выжимной механизм шаттла. Приехала она к нам с разгерметизацией либо муфты, либо сверху что-то бежит, у него тормозная жидкость. Есть запах сцепления. Жесткий прям, да. Также Также, он пустой уже, все. также Макс видит, что... Да, бачок пустой. Макс видит, что в машину уже лазил Да, кто-то. фиксатора, видишь, нету, сломали вот. Ага. Болты другие вот эти. Мгм. Здесь болт другой. Здесь фишки вот эти Мгм. тоже все попереломано. Ну, Нигде где нету. попереломано? Вот. А, всё- ну да, всё сломано, Здесь да. вообще нету ее. Угу. Фиксатора. Ну, короче, в тачку лазили, коробку, походу, снимали. крыльника тут вообще, вон, видишь. Поэтому нету. все, что угодно может быть. Мы сейчас коробку будем снимать, но здесь машина такая, что здесь может быть все, что угодно. Мы, может быть, даже сейчас столкнемся с китайским каким-нибудь подшипником. Вообще легко. Да. То есть это киндер-сюрприз. Ну, уже лазили, значит, Киндер-сюрприз, что-то было. братан. Ну. Киндер-сюрприз. Да. Сейчас мы будем кубышку розетовать. Да, на той кубышку. И что там у нас будет? Пингвин Не знаю даже. или слоник, блин? Даже неизвестно, что там будет. Так, короче, будем смотреть, что у нас там сейчас будет. Ну ладно, разбирай потихоньку, а дальше будем смотреть, что. Ну смотри, шланг у него не пережатый. Клапана, говоришь, стучали, да? Да, Мгм. шум идет. Ну, Ну ну. и свист у него тоже свистит. Немного, чуть-чуть завел, 2 минуты, потом... Ну, ну. Ну там плохо подшипнику, я Там точно. ему очень плохо. Я уверен. Явно. Ну, так что. Так я нифига как он ездил, ты посмотри, нифига у него тут все замерзло, суппорта. Как вообще тормозили тут? Ну, машина с УЛС приехала капитально. Заречье еще, по-моему. Но без этого, без подкрыльника вот так ездить нельзя. Это очень опасно, тем более. Тут компьютер рядом. Закидывает его, считай, всякой херней. Да. Снегом тем же самым. Да, там он такие булыжники оттуда, вот такие вот там вылазят. Но прилетит такая байда в компьютер прилетит и пробьет его. Еще что-нибудь может быть. Да все что угодно. Жесть, конечно. Вот такие тачки к нам приезжают. Приходится делать. Будем делать. Я сегодня приехал, короче, с порванным пыльником. Я уже вот замастерил пыльник. Сейчас буду ставить все на место. Как-то так. Что ты говоришь, вот эти поломали? Ну, вот это вообще она вылетела, вот. Ага. Я ее поставил обратно. А. А вот так открытые они были, А, понимаешь? не защелкнуты. Да, даже. не защелкнуты. Хуя. Здесь ковыряли, пытались тут, не знаю. Короче, лазили в эту коробку жестоко. Это что за... Откуда тормозуха-то здесь? Я что-то понять Ну, не вот могу. отсюда, вот здесь пустая. Здесь Может, ещё бачки есть. текут? Не, Нет? не. Это просто, ну, откручивали, наверное. Потекла. Типа она не... отсюда Она же отсюда сифонит, когда это, блять. много когда. Да, когда много, она отсюда давит. А, ну да, логично. Да. Он через верх выходит, бывает. Да, да. Может быть. А так... Ну, сейчас там откроем. Вон там у него все в тормозухе, смотри. Вон, видишь, она как-то там... вот так все шло, получается, Мгм. сверху. Да Ну, там вся корзина мокрая, 100%. подшипнику хана 100%. Да. Сейчас будем снимать его. Это будем ставить. На. Ну, есть там один. Так, ребята, всем привет. Пришла у нас вот такая вот штучка. BG 208 Platinum для промывки топливной системы. Ну, подходит она, в общем-то, для профилактики автомобилей. Допустим, профилактику можно провести форсунок непосредственного впрыска. Это у нас керамические форсунки. Подходит она вот таким автомобилям, как больше всего надо эту профилактику делать. Это визеля, сейчеры, если брать из гибридного линейки. Вот. Также у нас есть сервухи, степ-вагоны тоже страдают форсуночками. Джейды форсуночками страдают. В принципе, вот такие автомобили, как можно промывку делать топливной системы с помощью этой штуки. Не обязательно там подключать какое-то оборудование, просто ее в бак залил и катаешься с баком бензина. То есть полный бак бензина, на вот это одна баночка. В общем, можно кататься, это профилактические работы, чтобы форсунки сильно не забивалось. Ну, в принципе, вот у нас пришли 24 баночки. Если что, обращайтесь, можем помочь. А, болта нету? Который вот того.
А. Самого верхнего. Короче, коробку снимали Верхний. уже нахера-то, да? Да. Его нету просто. Вот так. Ну, понятно. Самый, который нужный, который трудный, который Ага. сверху там, с таким этим воротком откручивается. Понятно. Ну, короче, вот такая у нас машина в работе, уже дербаненная. Что делали, непонятно. В общем, ждем, когда сбросим коробку, и будет очень интересно, что с этим делать. Мгм. 15-20 минут. Мозг начнет ебать, если мы его Не обезжирить? Да. Ну Смотри, да. он какой мокрый. Ну да. Ну, что там у нас? Короче, у нас полный колокол тормозной жидкости получается. Попробуем, посмотрим. Что, скидывать коробку уже надо? Давай сейчас еще А вон она вытекает уже оттуда. Еще откручу был. Давай. Сейчас еще полил. Ну давай посмотрим этот момент, ну. Прикольно будет. Хули такой принес? Печально, печально. Ну все, это вылилось. Все, ну. Все, да, вышло? Ага. Нормальная лужа. Ну да. Приличная. Целый бачок, можно сказать, Ага. вылился. Вот этот болт, вот этот болт. Вот. Вон, его нету нахуй. А, А должен быть нахуй. ну да. Ну, видать, лазили, ага. Что-то делали. Сейчас будем смотреть. Коробку-то снимем. Интересно будет, да? Я сейчас переоденусь, пойду. Стали коробку. О, корзиночка-то у нас контрактная стоит. Конечно. На 120 тысячах 416, видать, ее поменяли. Понял? Ну, Это даже- пробег, походу. Даже не обслуживали ничего. Не обслуживали, ничего вообще, да. Здесь маховик контрактный. РУ-3. Видно, что помененный. Короче, Там может еще какой-нибудь Китай нах стоит. ну это нам и дальше уже посмотрим. Дальше будем разбирать, смотреть. Пока не видно. Ой, еще сожрала эту хуйню. Защиту. Защиту схавала, ага. Мгм. Ну, значит, у него люфт. Ну, просто хуево Здесь он. сделали или что? Здесь он все вот Вроде так да, вот, ну. короче. Сальник морось бежал. Да? Он... они сальник ставили, смотри. И Не нихуя его не доставили. доставили, они его. Не до конца. Не до ну. конца утопили, но. Вон у него сколько еще заподлица-то. Вон, почти миллиметра 2 не осадили его еще сальник. Ну тут походу все бежит, что ли. Блять, такое ощущение, что и малышок бежит, смотри. Да? А не, малышок только закидал. Закидал? Ага. Блин, ну смотри. Так. Может поменяем малышок на всякий случай? Тоже. Нахер нам эти риски? Ну, Давай поменяем. Один есть у нас там. можно и поменять. Да. И это. Ну, я смотрю, походу, и тот тоже что-то мокрый. Тот там мокрый, эти по-любому под замену. Он весь тоже, видишь, мокрый. Малышок третий сальник поменяем тоже. Ну чё, тут вообще жопа. Он все. А сейчас кольцо. Клинанутый он, короче. Вот он дальше. Да. Обидно. Манжеты расплавились. Вот куски от них, короче, вот они. Ну все, хана это на выброс подшипник. Он уже никуда. Вот от него пружинка. Здесь тоже все. Вот так. Ну, они здесь... Так, ну что тут еще могу посмотреть? Да не, ну тут еще тормозные есть. Походят. В общем, будем ставить оригинальный подшипник. Вот этот подшипник. Слушай, прям вот так торчал, прикинь. Нифига. Ну все. Вручную сделано. Максимка все отмыл. Поставил новый сальник уже Да, коренной. ещё вот тут Все протираем, хорошо. ага. Все. Сейчас будет отмывать корзину. И будем менять там сальники оба. Вот. Макс поменял 3 сальника. Первый, второй и малышок. Вот мы сменили. Крючком вообще тут. Да, легко бомсон, все, да. Все, сальнички поставил новые. Все четенько здесь. Не, я вижу, что сидит нормально все. Все, колокол отмыли. Да? Все хорошо. Сейчас будем ставить наш подшипник. А, да. Кстати, с подшипником все, он же тоже установлен у нас уже. Всё. Уже поставил, да? Да. Ага. Ну-ка, круто.
Ну тихий. Да. Всё. Шаттла мы отремонтировали. Уезжают у нас сегодня клиенты. Как-то Мегина Алданский улос, что ли. В общем, как-то так. Приехали сегодня с выжимным. Ну и уехали сегодня уже своим ходом.